Российская Федерация э, да. гордится взятием да. махновки. Кабинет министров Украины есть высшим органом в системе органов исполнительной власти. Вранье. Кабинет министров. Скажи мне, от, с каких пор президент Вранье. относится к кабинету министров? Вранье. Вранье. Здравствуйте. Привет. Как вас зовут? Вы откуда? Я Константин. Запорожье. С России. Город. Ну, ну хотя бы хотел... край, ну, область. Не, не, московский регион. Ага, московский регион. Окей. Э -э какие темы предпочитаете обсудить? Ваша. Ну, интересует взаимоотношения мужчин и женщины в нашем современном обществе. Ух ты. Ага. Вы со мной? Да, с вами смс пришла. Я общаюсь с россиянами на тему войны Россия-Украина. Это плохо. Абсолютно, я, категорично я, плохо. Я не рад этому событию вообще сильно. Абсолютно согласен. А скажите, кто в этом э, виноват, что это событие имеет место быть? <звы> Кто виноват? Вот, наверное, знаете, как вот, когда будут итоги подводить, как бы, да, тогда как бы назовут виновных. А сейчас, наверное, да. а сейчас невозможно, да, это выяснить? Слушайте, а можно скажу так, да, как вот я знаю, что в, в плохом положении, как бы, русский как бы, в России виноваты, как бы, власти, в частности, и путинская власть туда-сюда. Как у вас там, ну вот? наверное, должна тоже отвечать сами за себя. Ну, а как вы считаете, ну это ж в принципе, наверное, и несколько логично, да, когда э, одно государство говорит, что мы правы, другое государство говорит, нет, мы правы. Куда же тогда нужно обратиться за, значит, помощью, кто определит, кто прав, кто виноват? Слушайте, ну, я так Но думаю. Если, если, если бы, вопрос, бы... смотрите, если вопрос выходит за пределы государства. Мне кажется, что понятно, куда нужно идти. Вам понятно или у вас есть вопрос? Нет, нет, назовите куда. Называется Интересно. такое, называется право, которое регламентирует, регулирует отношения двух государств. Называется это право международное. Ну, то есть в ООН идти, да, туда. Ну, ООН, да. Они занимаются регуля они есть, по сути, регулятором международного права. И у них вот устав организации членом которого является и Российская Федерация, и Украина в том числе. Да, И, Украина, конечно. и, да, и да, договорились да, конечно. и договорились еще в 1974 году, что вот агрессировать друг против друга это плохо, плохо приходить. Да, это важно, войной, там Много раз договаривались. Плохо и и приходить даже без войной войной, ООН там были как и, бы. И, и так далее, и так далее. Лига наций вот, была почему, тоже. Почему-то почему-то получается, ну вот несколько непонятно. Угу, нужно что ей треба открывать, я, я вид від, Плохо. Да-да, а, а, да. плохо, согласен с вами, а кто же все-таки принимает решение делать плохо? Ну если война это плохо, если нарушать международное право это плохо, кто же все-таки принял это ответственное решение и сделал таки плохо? А я думаю, надо прийти к какому-то финалу, чтобы все закончилось, а потом уже выяснять. Mm -hmm. Или вначале нужно выяснять, или потом прийти к финалу. Ну, а что мешает выяснить в процессе, например? В процессе выяснить. Mm -hmm. То есть пока идем, как бы да, как бы к завершению. Надеюсь, как смотрите, этого я соглашу. вам скажу так: от того, как закончится война, э, ага. нет, в принципе, никакой зависимости, кто будет, кто был виновен в ее начале. Вы хотите сказать, типа, кто победит, тот и будет прав. Но это неправильно. Ну, это да, будет всего-навсего победившая сторона, которая войной пришла в другое государство. Вот это будет. Нельзя сказать, что э, вы победили и вы были правы. Нет. Потому что право говорит об обратном. Вы, вы победили, потому что вы пришли, нарушив законодательство, ваши там, вооруженные силы оказались сильнее, и как следствие, вы победили. А может и нет, поэтому одно от другого оно абсолютно отличается, и одно от другого ничем, ну, нет, так, ничем также не. также можно нравится. обратную зависимость ввести, как бы, да. Если сейчас, как бы, как вы говорите, в процессе обсуждения выяснить, какая страна виновата, да, как mm -hmm. бы, я сомневаюсь, что та страна возьмет, как бы, прямо сейчас, как знаете, когда. Там... Василий Колес там раз таки все оружие сбросят, упадут и скажут, вот, блин, точно, вот мы сейчас осознали, что вот сейчас тут так виноваты, как никто тут неправы, не правы. Ну и, я и не... дальше мы не будем продолжать. Я не помню, чтобы вы что-то осознали когда-либо. Признались о чем-то там, или там извинились уже. Потом У возьмем меня нет... Еще У дальше. Меня... У меня нет солитера. я не знаю, кто такие вы. Вы меня на вы называете? Ваше государство, вы. А, мое вся Российская, Федерация. И, Российская поэтому, Федерация. и поэтому говорить... Смотрите, а вот в Украине как бы выбор люди делают, как дальше будет как бы страна себя вести, какое направление задает. я не нет, я почему вопрос задаю? В России так нет, такой возможности нет. Какой? Ну, чтобы люди, как вы говорите, вы, то есть вы это люди, это множество людей, чтобы они делали выбор. Такой возможности нет у россиян. Почему? Вот такая данность, потому что система выстроена. Но это вам только режимах. кажется. У вас прописано, что власть принадлежит народу. И народ может эту власть как поддержать, это, так да, и не поддержать. В любой стране прописано. Что? В любой стране прописано. Ну, да, ну и, в любой и стране. Корейская любой Демократическая стране. Республика. Там, да, в любой стране, не в любой стране, все зависит только лишь от ну, народа. Диктатор в государстве существует только лишь до тех пор, пока его поддерживает народ. Если народ встанет, диктатор ляжет. Народ встанет, диктатор ляжет. Это, ну, это в нормальном государстве так происходит. У вас почему-то так не происходит. Поэтому я считаю вас ненормальным государством, если у вас каждый, ну я не знаю, десятый как минимум здесь мне рассказывает о том, что он против режима и так далее, и так далее. И Путин как бы виноват, и, и, и в то же время не виноват, потому что вот так. У вас не Слушайте, а, а можно момент какой-то? Вот тоже, секундочку, да, внимание. Вот какая интересная вещь, да. Я mm. вот, ну, пятый-шестой раз, как бы, пятый-шестой ну, пятый, шестой день, как бы, вот в чат рулетки в этой данности, да, как бы, и я слышу одну и ту же фразу: Виноват народ, ФСБ, власть этого народа не виноваты, да. Давайте, как бы вы, как бы граждане там, э, вот, ну, люди там, россияне там, uh -huh. даже не россияне, русские, uh -huh. потому что других отцов. Вы русские виноваты, да, в том, что российская федерация как бы с, воюет с неправильная Украиной, да? точка зрения. А вот мы ФСБ там, мы ОРГ, которые это контролируют, как бы мы пропагандистский аппарат из двух, Нет, с двух сторон. Нет, неправильная, чтобы... неправильная, не неправильная в корне точка зрения. Поскольку вот эти все составные части, которые вы называете, там ФСБ, россияне, русские, такие какие-то иначе, другие, все, кто имеет красную книжечку под названием «Паспорт гражданина Российской Федерации», в той или иной мере виноват. ФСБшник, поскольку он является федеральной а сразу службой виноват. безопасности, ну, виноват. Тогда, наверное, О, не, не Хотят как бы да. люди виноваты, виноватыми быть ничего не делают. Смотрите, Может, объясняю, как бы будет, объясняю очень потом. просто. Здесь все очень просто, вот прям максимально. Ваше государство виновата в войне или не виновата? Мы определили, что есть норма права международного, которая четко объявля, а, а, как это трактует понятие агрессии. Четко объясняет, есть, что есть агрессия государство, это государство. плохо. Не нужно меня перебивать. Я слушал внимательно. Прям не нужно, Поэтому да. вы считаетесь виноватой стороной, поскольку вы... пришли войной же в Украину. Я кто? понял. Сделаем вот так. Вот. Пришли войной в Украину. И от этого что такое? Здрасте. Здрасте. Как вас зовут вы откуда? Меня зовут Константин. Вы, вы откуда Константин? Дело в том, что вы не ответили, а я вам представился. Вы забыли назваться, откуда вы. Хотя меня об этом спрашиваете. Так вот, и я же спросил первую. Я из Запорожья, меня зовут Константин, а вас О, как зовут Максим и вы откуда? Максим из Алчевска. Алчевск? Что вы скажете, Максим, почему же ваши там обстреливают себя? Белгороды всякие там, я не знаю. Зачем бомбите Белгород? На кого рассчитан ваш вопрос? На вас, вам адресую? На ваших зрителей. Вам адресую. Мне адресуете? А на кого рассчитан? Задан был вопрос. Вам, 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 на вас рассчитан, на вас. У вас что, такие зрители? Оставьте моих зрителей в покое. Я вообще спрашиваю вас. А я у вас задал задал вопрос вам. Что такое? Что такое? Зачем бомбить и долбите белка? Бам-бам-бам. Услышу я ответ или нет? Глупый вопрос. Что вы хотите услышать? А, глупый. Ты решил Конечно. оценить вопрос? Да? Не отдать ответ на вопрос. Ты решил его оценить. А как я могу дать на глупый вопрос? Ну. Угу. А какой для тебя будет вопрос не глупый? А ну скажи мне. Попробуйте задать. Не глупый вопрос. Я тебе задал, почему бомбить Белгород? Давай, давайте, Давайте я задам. Давай смотри, вот. Калуга, Саратов, Тамбов. Почему? Вы же Зачем? Хотели, хот чтобы я показал пример умного вопроса. Угу. Не, я хочу, чтобы я хочу, чтобы вы, вы ответили. Я, я хочу, чтобы вы ответили на мой. На тупой вопрос? Серьезно? Я не просил оценивать мой вопрос. Ложный. Я просил, он а... ложный. Хорошо. А ложный. Сказал, он оцен... А он кто бомбит? Ложный. Конечно. А ложный. Вот в чем дело. А вот вопрос умный. Вот. Почему вы не на фронте? Я на фронте, как не на фронте. Я вижу. Вот я вас... на том же самом я фронте, вид... ш... я на том я же, вид... же самом фронте я что и вы. Я вижу вас на фронте уже несколько лет на этом. Да, лет да, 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 да. И, и я вас вижу тоже сейчас прям на фронте. Все правильно. Ну? Я в России. Да. Спасибо а я в Украине. Украине. Прикиньте, Но... как это работает. Ну вы не на фронте. Ну, а вы, вы не, война. а вы тогда тоже не на фронте. Так в России нет войны. Как нет? А Курская область <laughs> что? <laughs> вот так вот. А так Курская область что? Не война? Террористы зашли. Террористы зашли. Так нужно его же освобождать. Все, все в пределах. Сегодня, кстати, хорошие новости подъехали. Что все в пределах? С августа месяца да, почему-то да, никак? Мах махновка, Махновка сегодня. Хорошие новости. Махновка? Это что Но такое? Для, для вас плохие. Для что нас. такое Махновка? Такое село. Небольшое. А, вы Российская Федерация э, да. гордится взятием да. Махновки. Вы в газетах написали Освобождение. об этом? Освобождение, Вы в газетах об этом написали? Конечно, об mm -hmm. этом. Все, молодцы, браво, браво. Зачем бомбить... А, э... а что вы взяли в Курской области, кроме сел? Чем вы гордитесь? Мы находимся на территории ядерного государства, не смущает. Не долго. Не Находимся долго с августа месяца. Да. Сегодня Некоторые у нас что? Навсегда. Январь. Некоторые там навсегда останутся. Это, ну, слушай, война идет. Да. Вы же, вы же ублюдки, а, война, вы да, же да. ублюдки вы стреляете. Заметьте, заметьте, угу. до сих пор вы не на войне. Угу. Вы дело в том, что тоже. Война у вас Я... происходит, у а войны. вы не на войне. А нет. вот вопрос. Смотрите, вопрос. Как вы говорите умный? Почему происходит война? Кто в этом виноват? Вы. Мы Таким, объясните. Вы. Ну вы рассказываете, что идет война, но вы не на войне. Объясните в чем наша вина. Я же вам объясняю. Вы виноваты, лично вы в чем? Объясняю. Вы рассказываете, что идет война. Но угу. Там не принимаете участие. Но, кстати, и раз, это называется раз, это называется вина в том, что да? началась война. А где идет война? Хорошо. Документ покажите. И в, говорят, в Украине происходит. идет война, и в России идет документ, война. Документ. Открываете, смотрите. Я вам открываю. Открываете Документ. закон федеральный об обороне 18, 18 статья, 61 закон об обороне, 18 статья написано, военные действия это с начала объявления войны, либо с фактического, значит, с момента объявления войны, либо с начала боевых действий. Вот у вас в Курской области происходит фактически боевые действия, война. Какой закон, еще раз напомню? 61 первый об обороне. Ага. А вы знаете, что в игру с отключением звука можно играть вдвоем? Конечно, знаю. Ага. Украинский документ. Украинский. На Где тему? В Украине идет война. 64 дробь 2022. Указ Ручки президента. Покажите. Что? Ручки? Ручки покажите. Зачем? Затем, чтобы мы понимали, что не отключаем звук друг другу. Так я угу. же тебе отвечаю на вопрос. Ага, ага. Украинский документ. Указ Президента 64-2022 а, указ... об объявлении военного, военного положения. А, говорит... военное положение. Ну. В связи с чем? В связи с военной агрессией Российской Федерации против Украины. А почему же вы не на войне тогда? Подождите, мы говорим о причинах... Украины? обязаны участвовать. Конечно, в я войне. обязан защищать свое государство, не конечно, участвовать. Конечно, конечно. Да. А государство, родину угу. не надо. Я, я вопрос задал, кто виноват в войне? Я говорю, вы лично. Я так лично говорю, объясните вы. в чем? Объяснил. Вы не, вы объяснили, тебе... смотрите, вы, вы, объяснили... Про войну, вы, не не вы объяснили. Не перебивайте. Не перебивайте меня. Вы объяснили, что я виноват в том, что идет война. А я хочу понять, почему она идет. Да, кто в этом виноват? Потому что вы тут рассказываете в чат-рулетке. но там не принимают. А почему же она началась? Почему? Потому что вы так захотели. Как? Вот так как есть. Мы куда-то пришли. Конечно. Когда? Куда? Вы ушли из Крыма, из Донбасса. А ушли почему? Ну вы же хотели в Европу? Я спрашиваю, ушли почему? Потому что в Европу хотели. Из Крыма мы вышли, потому что в Европу да, хотели. Конечно. Ты точно уверен в этом? Сто процентов. А если я тебе скажу, что президент Путин сказал, что вы блокировали наших вооруженных э, в Крыму, расквартированных, блокировали, да, блокировали. Ну, а с какой целью Поправили. вы это делали? Все правильно. Имеют право. На основании чего назови мне это на, право? На, на основании самозванца в Киеве. Назови мне это право. Самозванец в Киеве сидел. Какой такой самозванец? Турчинов. Чего ты взял, что он самозванец? А кто его избирал? Верховная Рада. Не имеет права. Почему это? В регламенте Верховной Рады написано, что председателя Верховной Рады выбирает Верховная Рада. Кон этот а, конституционный ага, конституционный понятно. склад парламента. Ну президент был, ну. Это Прич президент? Причем здесь президент? Ну потому что глава исполнительной власти президент. Глава исполнительной власти президент, где ты об Конечно. этом прочитал? А ну найди мне хоть в Конституции да, сам статейку, найди нет, мне, нет, где правильно. написано, что глава значит исполнительной власти. Подожди. Да, тривет. Ну открой мне Конституцию. Подожди, подожди. Давай вот Но сейчас я жду опять. Короче, Конституцию. 10 Танифани. 10 Давай ждут. Конституцию. 10 лет. Пункт, у меня же нету. статью, где Пункт написано нету? о том, что президент глава исполнительной <laughs> власти. А кто? Ну открой мне, покажи, где написано. Ну а кто? Я ж тебе объясню. Открой, Подожди, покажи, где ну, написано. самозванец. Самозванец же Турчинов. Ну не Приток давай, не такой. фони. Где написано, что президент, где глава написано, исполнительной что власти? Турчинов, где написано, что Турчинов принимает какие-то решения? Оставь Турчинова, конституция. Ну как оставь Турчинова? А хорошо, я оставлю. Кстати, где Турчинов? Напомни мне. Ты мне сказал, что Напомню, президент... Мужчинам. Ну Царата зачем ты слив... зачем ты сливаешься? С Сам. Нет, ну ты все. Не... Так ты скажи мне статью. Розвитка, ты уже слышал. Скажи мне статью, где я написано... Я сейчас открою номер, скажи, давай, сейчас проверь. Давай, давай, смелее, смелее, открывай. Так номер мне скажи, я открою. Нет, ты просто смотри, делаешь. Окей, Google, глава ну? исполнительной власти в Украине. Кто? И? Где ты это прочитал? В Конституции. Что президент глава исполнительной Расчитай власти? Сам, Я спрашиваю, что президент глава исполнительной власти? Конечно. Статики. Смотри, смотри сюда. Слушай внимательно. Сюда, сюда. Конституцию открывай. Я ж тебе сюда и тыкаю носом. Угу. Конституция Украины. Угу. Давай. Э, статья так, номер 113 тринадцать. Ага, Кабинет министров Украины есть высшим органом в системе органов исполнительной власти. Враньё. Кабинет министров. Скажи мне, от, с каких пор президент Враньё. относится к кабинету Враньё. министров? Вранье. Ну, открой, открой, другая... открой. Ну, открой 113. Открой 113 проверь. Открой. Ну открой 113-ю статью. Органов. Что ну, да. говорят? Органов. А главой государства кто является? Главой государства президент. Но ты говорил о исполнительной власти. Да. органам Что Главой государства. Подожди, ты сказал главой. Не, я про органы молчал. Ты говорил, что глава, ты Подожди, главой исполнительной власти является президент. Статья 102. Открывай статью 102. и читаем. Подожди, давай разберемся. Давай с... я, давай разберемся. Подожди. Прочитаем 102 и 113. И давай. Мы давай. 102 хочешь, да? Ага. Про президента. Да? Ну, е... он глава держава. Глава ну, правильно. Что а, ты правильно. Говорил, смотри, да, а ты говорил, смотри, да. а ты говорил. А ты говорил о главе исполнительной так власти. Есть. Все так и есть но ты же говорил о главе президент, исполнительной президент власти дает назначение а, Кому да. она, кого он дает Прим... назначение предлагает верховной Раде к утверждению кого премьер-министра так да. а причем да. здесь да, а твоя да. смотри да. а твоя он... фраза звучала таким образом что президент является главой исполнительной власти у нас исполнительная власть является органом, наивысшим органом исполнительной власти является кабинет министров. Каким боком президент кабинету министров? Ну зачем ты петляешь? Ну неудобно, я понимаю, да. Больно. А как, стал, обкакунился. А как стал Турчинов главой ну, государства? Ну выбачьте, ну так Ну было. как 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 стал Турчинов главой государства? Он не стал как главой он государства, закон, он стал временно исполняющим стал. обязанности президента. В статью Конституции. Что статью Конституции? Про, временного исполняющего обязанности. 112. 112. Ага, открываем, смотрим. В случае досрочного прекращения президента, ага, исполнение обязанностей. Ага, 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 пример. А где в Рио написано? Что написано там? В Рио не написано. Что? Читай статью. Я прочитал. Ну ты там что-то промычал, ничего не услышал. В Рио нету тут. Я говорю, прочитай статью. В период до избрания вступления на пост нового президента Украины возлагается на премьер-министра. Премьер-министр Украины при исполнении обязанностей президента Украины не может осуществлять полномочия, предусмотренные пунктами 2, 6, 8, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 22, 25, 27, статьи 106 настоящей Конституции. Какая редакция а у тебя Конституции? А где в Рио? А где в Рио? которая работала на тот момент, на момент 2014 -го года. На момент 2014 -го года, согласен. Молодец. Согласен. Вот именно он и является временно исполняющей обязанности, Самозвание. поскольку... Самозвание. Поскольку президентом да, он звонит. не станет, потому что президент это избирательная должность. Хорошо. А временно исполняющий обязанности это назначающая должность, которая в Рио, назначает Конституция в Рио парламент Украины. В Рио. Я же тебе только что назвал статью. Ты глупый. Нету, брат, открывай, почитай. Я же тебе только что ее назвал. Ты ее Откры, прочитал. Ты прочитай тебя свою, свою редакцию прочитай. Да, она такая редакцию. же самая. Ну а в Рио слова в Рио, а как появилась в Указе? Я ж Верховный тебе объяснил Радис, только слова что. В Рио. Что такое в Рио? Ну, временно ты говоришь, исполняющий обязанности. Правильно. А почему? Потому что Такого президент, нету объясняю да. тебе. Слушай сюда. А, потому что президент не конституционным способом, угу. то есть тем способом, который не предусмотрен Конституцией, угу. отказался да. от выполнения своих обязанностей. Это, это зафиксировала Верховная Рада. Все Причем верно, на говорил. основании все, это, все ты кас, дашь кас, сказать кас или ты головы. будешь, или ты будешь крякать? Я понял. Тебе выключить звук, чтобы ты не перебивал? Да ема, я слышал это все. Так а зачем ты тогда спрашиваешь? Я просто ну шляпа это все. Ну, если тебе шляпа, то это. Конечно. Смотри, опровергни это. А смотри, я тебе. Не не, не не, опровергни это. опровергаю. Я Давай. задал тебе вопрос: почему ты не на фронте? И до сих пор. Да успокойся, да. приблизительно потому, что и ты не на фронте. Успокойся уже так, с тем у нас фронтом. Нет войны. А, смотри, поздравился, я тебе таки выключу. Я, я... А а тебе таки выключу. А а Сражался я... с президентом исполнительной властью, да? Головой исполнительной власти. Сражался с временно исполняющим обязанности президента. Уже сказать нечего. почему не на фронте? Это все, что ты можешь, это слился. Это все, что ты можешь. Ты же не даешь правду сказать, не я хочешь. вынужден тебя да, выключать. Да, неинтересно слышать правду. Зачем мне, ты, я Напрос тебя слушаю, тебя был задан смотри, прямой. я тебя почему слушаю. Почему ты не на фронте? Я У тебя, тебя ответ примерно потому тому же, почему и я. Твой да. ответ, правильно да. Я да. Я понял? Аж ты не согласен? Мой ответ такой, я не желаю защищать Украину. Ты не согласен с этим? Да. И твой Что? ответ такой же, как у меня. Ты Нет, не как раз таки я Украину, выполнил все. Ты... Я это сразу почувствовал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.